Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Сердар Бердымухамедов завершил рабочий визит в Казахстан и вернулся в Ашхабад. Туркменские музыканты выступили в Уфе в составе объединенных оркестров. На конференции OGT в Ашхабаде выступит пулитцеровский лауреат Дэниел Йерген и другие новости. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов вернулся в Ашхабад после однодневного рабочего визита в Казахстан, где он принял участие во второй встрече глав государств формата «Центральная Азия-Германия». Саммит, прошедший в Астане, собрал лидеров стран Центральной Азии и канцлера Германии Олафа Шольца для обсуждения вопросов регионального сотрудничества и безопасности. В ходе визита президент Сердар Бердымухамедов провел ряд важных встреч, включая переговоры с представителями немецкого бизнес-сообщества и отдельную беседу с канцлером Германии. На саммите президент Туркменистана выступил с речью, в которой подчеркнул важность развития отношений между странами Центральной Азии и Германией, особенно в сферах региональной безопасности, экономического сотрудничества и экологии. Министерство иностранных дел Афганистана организовало брифинг, посвященный началу новых этапов строительства транснационального газопровода ТАПИ и других важных транспортно-коммуникационных проектов. Исполняющий обязанности МИД Афганистана Амирхан Матаки в своем выступлении подчеркнул, что 11 сентября на пограничном пункте Ислим-Чешме состоялась церемония ввода в эксплуатацию и начало строительства ряда объектов. В мероприятии приняли участие национальный лидер туркменского народа, председатель Халк-Маслихаты Гурбангулы Бердымухамедов и исполняющий обязанности председателя Кабинета министров Афганистана Молла Мухаммед Хасан Ахунд. Особо отмечено, что строительные работы по проекту ТАПИ на территории Туркменистана завершены, и теперь начинается реализация проекта на афганской земле. В Уфе состоялся концерт объединенных оркестров Молодежного симфонического оркестра СНГ и Государственного академического симфонического оркестра Республики Башкортостан, в составе которых блестяще выступили туркменские музыканты и дирижер Расул Клычев. Всемирно известный эксперт в области энергетики и обладатель пулитцеровской премии Дэниел Йерген примет участие в 29-й международной конференции «Нефть и газ Туркменистана», которая пройдет с 23 по 25 октября в Ашхабаде. Йерген выступит на пленарной сессии, где основное внимание будет уделено обсуждению новых тенденций на глобальном энергетическом рынке и перспективам международного сотрудничества. В аудитории имени Махтум Кули Фараги, недавно открытой в Сухумском государственном университете Тбилиси, состоялось первое официальное мероприятие. Круглый стол, приуроченный к 300-летию великого туркменского поэта, собрал представителей науки, культуры, политологов и журналистов из Туркменистана и Грузии. Участники круглого стола отметили огромную значимость новой аудитории в деле укрепления культурно-гуманитарного диалога. Они выразили уверенность, что это пространство станет эффективной площадкой для проведения совместных культурных и научных мероприятий. Канадская компания разработала брюки со встроенным экзоскелетом, оснащенным мощными двигателями. Это изобретение значительно увеличивает силу ног и создает ощущение легкости при ходьбе. Новинка, получившая название MoGo от английского «горный козел», производится по индивидуальному заказу. Каркас изготовлен из углеволокна, а в области коленей размещены двигатели, питающиеся от аккумулятора на поясе. Интересно, что батарея подзаряжается автоматически при спуске с возвышенностей. Несмотря на вес в 3 килограмма, изобретение позволяет чувствовать себя легче на 13,6 килограммов при ходьбе и увеличивает силу ног на 40%. Ожидается, что MoGo поступит в продажу в 2025 году по цене около $5000. Группа ученых из Германии выяснила, что сокращение времени, проводимого за смартфоном, улучшает отношение к работе. В эксперименте участвовали 4 группы. Одна сократила использование смартфона на час в день, другая занималась физическими упражнениями, третья делала и то, и другое, а четвертая была контрольной. Результаты показали, что уменьшение времени за смартфоном улучшает удовлетворенность работой, мотивацию, баланс между работой и личной жизнью, а также психическое здоровье. Участники также отметили снижение перегруженности и симптомов зависимости от смартфона. Главный тренер сборной Туркменистана по футболу Мерген Оразов недавно вернулся из Португалии, где прошел интенсивную стажировку. Он встретился с техническим директором Португальской федерации футбола Жозе Коусейру и главным тренером сборной Португалии Роберто Мартинесом, обсудив структуру лиги, методы развития талантов и систему подготовки тренеров. На основе полученного опыта Оразов планирует провести ряд изменений в подготовке национальной сборной, уделяя особое внимание молодым игрокам.
В Федерации футбола Туркменистана также идет процесс модернизации, включая создание видеоархива матчей и сотрудничество с международными платформами для продвижения туркменских игроков. На проходящей в Будапеште 45-й Всемирной шахматной олимпиаде женская сборная Туркменистана демонстрирует впечатляющие результаты. После 6-го тура туркменские шахматистки возглавили турнирную таблицу в категории «Си», набрав 8 командных очков из 12 возможных. Ближайшим конкурентом туркменской сборной в категории «Си» является команда Малайзии, также набравшая 8 очков. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.